И возвращаясь к празднику на самом полуострове, там состоялся массовый автомотопробег. Его костяк составили около 200 байкеров клуба «Ночные волки» из самых разных городов. Но вначале в центре Симферополя они вместе со студентами Инженерно-педагогического университета исполнили гимн России. Затем направились в район Севастополя. На горе Госфорта участники акции развернули гигантский триколор. Флаг до этого побывал в районе Северного полюса, на льдах озера Байкал и в небе над подмосковным Звенигородом. В завершение для многочисленных гостей – концерт звезд эстрады.